Путину в рот дали, прикинь. Ну, это такого, ну, может быть, конечно, я не спорю, но... Что? Ну, это я сдача дачи телевизор привез. Да и ладно. здесь был. Это... Да ладно, сдача, У тебя еще и дача есть? Чувак, Через... это опять ты. Чей Через... Крым? Наш. Чей наш? Чей? Украинский. Российский, я вот знаю, точно прям. Откуда ты это знаешь? А ну, докажи. Я вот сейчас ну недавно набирал, специально все проверил. Написано Крым Российской Республики. Ну, Где написано? В Яндексе. А что в Яндексе? Яндекс это поисковая система. Ну, я в поисковой системе набирал, смотрел, что Крым. Ну и что пишут? Российский. Где ты, на какой странице ты прочитал, на каком ресурсе? В Яндексе. Повторяю еще раз, Деграданту, специально для тебя слушай внимательно. Яндекс, Google, Yahoo и так далее, это поисковые системы. Они Ой, выдают вывод, адреса, вывод, закрой вывод. ротяку свою, они выдают адреса сайтов, на которых находится информация. Яндекс, Google, Йоху и так далее, они не предоставляют информацию. Они предоставляют ресурсы, ротяку свою закрой, на которых есть информация. Поэтому я у тебя спрашиваю, на каком я сайте учу, ты прочитал? Крым мой. Что Крым мой? Российский. Я спрашиваю, где ты это прочитал? Да я тебе уже сказал, что я уже знаю, что Крым мой. Так где ты это прочитал? В интернете. Это я понял, что у тебя один источник информации, это интернет. Где, на каком ресурсе? В поисковой строке. В поисковой строке ты вписал что? Я написал, ну, смотреть, чей Крым. Угу. Какой страны? И какая тебе, значит, какой тебе ресурс выпал? Кто Россия. тебе? Кто тебе ответил? Ну, Роси... написано Крым, российский полуостров. Где написано, какой ресурс? Ты глупый или ты да серьезно? Да я, я тебе что, помог... То, что Вы... ты блин, Вы... меня не интересует. Я с тобой дружить не собираюсь. Даже вот ВКонтакте. Ну Стивен да, ВКонтакте Сигал, это же говорю. очень серьезный источник информации, да, да. ВКонтакте, Стивен Сигал Спрашивает: чей Крым будем смотреть? Зачем мне смотреть? Я спрашиваю, где ты прочитал о том, что Но Крым русский. Ну, вот, ВКонтакте, Стивен Сигал спрашивает. Меня не интересует ВКонтакте. ВКонтакте это социальная сеть. Там ну, может вот быть я, написано я, все, что я, угодно. угодно. Там могут это публиковать информацию я. такие недавно, как ты. А мне не интересно. Мне ну интересно, вот где ВКонтакте ты в... прочитал? Ну вот я в ВК и прочитал, я ж тебе говорю. Где? ВК. Что такое ВК? ВК. А ВК ВКонтакте, я понял. Да. Mm -hmm. Стивен Сигал говорит. А какие-то российские... нормативно-правовые акты, может быть? Ты вообще понимаешь, что а, такое ну, нормативно-правовые? Что там написано российский Крым? Значит, российский. Проект. А ну открывай мне ВК, мне очень интересно и читаю, что там пишут. Сейчас откроем и прочитаю тебе открываю ну вот открыл я короче тут написано смотреть онлайн стивен сигал а это видео короче, дело в том помимо. что я в ВК а, вчера что? прочитал что путину в рот дали прикинь ну, это такого, ну, может быть, конечно, я не спорю, но кто будет Путина из российских не, это районе. были, это были не россияне. Это были на агенты, масоны а в красных трусиках и, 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 и в синих трусиках. Ты нацист, ты нацист, вот что я тебе скажу. Слушай, мы вчера с тобой уже вы решили, что ты не знаешь, что такое нацизм. Кстати, вот ты я перед вот, наверное, компьютером очень хорошо напиши, ответ? напиши, нет, что, нет, что нет, такое нет, нацист. Давай. Ты мне напомнил я наберу, правильно. Вот, тебе Молодец, напиши, я нацист, давай. что такое нацист. Смотреть, нацист это, да? Правильно? Что ты все смотреть? Ты читать не умеешь, ты только смотришь. Да, я тебе скажу, что такой нацист. Ну скажи. Сейчас тебе прямо точно скажу. Вчера ты говорил, что это тот, кто борется за что? Кто вчера я говорил, что нацист это который борется за свою, за свою нацию. Вот И считает выше, выше. Да, а, всей, а теперь всей, прочитай всей. мне, что тебе там Яндекс говорит. Сейчас. Смотреть нацист это то не то, не то. Ну давай, давай. Краткая история правления нацистов в Германии. Дятел, напиши просто. Нацизм это. А, просто? Сейчас. Нацист это. Ну вот, нацизм, Википедия. Читать? Конечно читаю, это же ваш любимый сайт. Ну вот, короче, читаю тебе. Давай. «Нацизм. Материал в Википедии». Угу. Так, «Свободной энциклопедии». Ага, понятно, почему ты всегда пишешь в поиске «смотреть», потому что ты читать не умеешь. Теперь ясно. Ну-ну, давай, мы потерпим. Не следует... Ну, короче, я тебе читаю. Давай, «Нацизм» — следует... это... Не следует путать национализм с национализмом. Угу. Вот, блин, запрос... теперь же придется еще понять, что такое национализм. Вот беда. Так а нацизм? Нацизм-то что? Это что? Она... А, а вот, ну, нацизм угу. сокращенно от национал-социализм. Социализм... Так, нематоли... ну, тут... Сложное слово, <плес> да? Вот они понапридумывали да. сложных слов. Капец. Та -а -а. Зачем так все сделали? Ну, его знать, потому что нацисты это хуёвые люди. Угу. Так прочитай, прочитай определение, потрудись. Так, нацист сокращенно от национал социализм в нем и на -гозия. вообще не Гитлер гитлеризм, немецкая тот, так, тоталитарная экстремистская ультраправая рас, так, расистская, расистская и антисемитская. Каяна. Ну это хуй, Ложные слова, да? Ты не спеши, ты не спеши, по слогам читай, читай, читай. 1919 год. Так. 1945. По угу. Подах форма фашизма. Крайняя форма политического этического национ... национализма в, в рамках философии кише... идеологии. Вот идеология, да идеология. спокойно, спокойно, давай, давай, ты уже почти, ты уже почти дошел к самому главному. Я вот такуя, такуя, уже... Да ладно, да, ладно, ты, ты сможешь. Я не тороплюсь, я подожду, давай. Напиши, значит, в Гугле или где ты там пишешь, нацизм а ну вот, это я, я. вот коротко. Я пишу, или простыми я словами. 10, или напиши: 10, слу, 10 Слушай, 10. я тебе помогаю вопрос задать Гуглу. Напиши нацизм кто это простыми словами для меня. Кто такой нацист? Вот я нашел. Кто такой нацист? Давай, Лучше, кто же это лучший такой? лучший ответ. Давай я прочитаю угу. нацист это человек любящий свою нацию, но другие нации он считает... Интересно, кто же там еще один такой умный, как ты? Так, худшими, но другие нации он считает худшими или, или сейчас низшими и т.д. Зи... А им... ты в школу ходил, скажи мне? Да, я ходил, но я не очень читаю так, ну. Но... Ты мимо, мимо ходил в школу? А сколько, сколько лет ты ходил в школу? 8 классов. А почему не 9? А меня выгнали, я плохо вел себя. За что? Что ты сделал не так? Подрался в школе, блин. С кем? С, с одноклассником. За что? Ну, он говорил, что я ушастик, ушастик, ну. Что у меня уши большие. Угу. И все, я. Я, уст... я терпел, терпел, я устал это терпеть. Угу. И все, я сцепился с ним, прикинь. І Буває хто ну, хто. побідів в этой схватке? Начало він мене потім я його побідів. Друзі. Сьогодні кожен з нас може наблизити перемогу. Переходьте за посиланням в описі під відео та підтримайте Збройні Сили України будь-якою сумою. Кожна гривня є важлива. Тільки разом, ми сила. Доброго дня. Я Лев, медик 72-ї бригади 2-го стрілецького батальйону, евакуаційного підрозділу. Звертайся до канала «МАЕШ ПРАВО знати за допомогу и придбание Слава Украине! Героям слава! Здравствуйте. Здравствуйте. Очень приятно. Праздник у вас сразу с Рождеством и с прошедшим Новым Годом. У нас Рождество ну, уже давайте. прошло. А, у вас уже прошло, да? Ну, у нас шестое на седьмой. Давайте mm -hmm. только не ругаться, не ругаться, я добрый человек. Как вас зовут? откуда? Я Павел. Павел откуда? Иркутск, город ну, Иркутск. Иркутск. Озеро Байкал, кстати. Да, да озеро Иркутск, Байкал. И Иркутск интересно, вопрос есть. А вот в контексте, значит, развала Российской империи, что можете сказать по поводу Иркутска? Я тебе много могу за рассказать. Что-что? За Братск рассказать. Не-не, мне я... не будет вот про Иркутск интересно. Я даже не знаю, я живу 5 лет. Все, вопрос снят. Я Второй есть телефон? Нет, у меня один телефон. А компьютер? Вот. Нет. нет. А что ж такое? Почему, ну, я, Почему я, в России я, в 2024 году в Сварщике я, подожди, не имеют дома компьютера? Подожди, подожди, я просто снимаю квартиру с женой разошелся. И у меня в этой квартире пока нет еще вещей. Я только переехал, недавно. Нет, я переехал вот как, сколько, три недели назад, еще не... Ага. И как... еще, получается, компьютер не привез. А ну покажи, куда ты переехал. Покажи мне хату сразу. Вот, смотри, какая я Здесь, короче, у меня туалет, ванна. Ну, я постирался. Здесь у меня туалет. Туалет. Ну, здесь кухня у меня, короче, так вот зал Это коридор у меня. Кто кто? Коридор, Ну, коридор, где я вхожу сюда домой. Еще раз скажи, как называется это? Коридор. Понял. Услышал. Вот и комната такая небольшая. Ну, это я с дачи телевизор привез. Да Понимаете, ладно. Здесь был. Это... Да ладно, сдачу. У тебя здесь... еще и дача есть? Дача есть, да. Ну, с сестрами. У меня сестры две есть. Две сестренки у меня. Все остальное дайте купили. О, дача есть. А что? Картошка тогда где-то садить. Картошка нынче дорогая. Подожди, что в России не в состоянии, ты не в состоянии сварщик купить себе картошки? Ты знаешь, какое ведро картошки стоит? Понятия не имею. Я проще лету. 500 рублей ведро, 12 литров. Так мне ее проще посадить, я выкопаю нормально. Я посадил, грубо говоря, 8 ведер. Я в мешков Сто с чем-то накопаю, спокойно. Серьезно? А что ты сварщик? Ну, плохо нет, зарабатываешь? Не можешь себе... Зачем тебе это нужно? Ты не можешь себе купить. Сейчас элементы высчитывают. Ну, 130 выходит. Что высчитывают? У меня. Элементы. Еще раз не слышу. Элементы. Сын у меня маленький. Элементы, элементы. Ну, 130. Плохой, есть, ты, еще плохой ваша... ты семьянин, получается, да? Для тебя новость, что с 2022 года Российская Федерация ведет полномасштабную войну с Украиной? Я в курсе дела, потому что я повезло, я забронировался. Мне повезло, потому что я отбронировался. <laughs> ты забронировался, это как? Ну, у меня бронь. Потому что ты сварщик, ты себе бронь сварил? Нет, бронь, да я работаю в ЖКХ. Сварщиком, броня это так тогда дается вы, На тебя выписывается справка, то что ты не можешь идти воевать, потому что здесь не будет хватать проблем. Ну как специалисты, меня просто есть здесь. у вас что сказать. идет мобилизация? Да, у нас постоянно идет, у нас люди здесь уходят и уходят. Любовь. Куда они уходят? Войну. Что идет мобилизация? Вот. Серьезно? Сбор людей, да. А, а как это происходит? Расскажи мне. Проходит повестки и ты едешь в приходишь. Проходишь... Повестки, да. А если ты не идешь по повестке, что тогда? Знаешь, тебе милиция привозит. Что? Знаешь, тебе милиция приведет. Как милиция приведет? Они что, могут найти? Ну, конечно. А будет. если тебя нет? Я тоже. Значит, в тебе Ну, а если, не... а если ты не выходишь из дома, я не знаю, там, ну, поменял место жительства, например. Найдут, поверь мне. Ну, у уехал, например, к подружке жить, как найдут? Ну, смотри, давай возьмем проще простого. Я не буду... Я, Я... И когда узнал, что вот это первая мобилизация в 2022 году, да? Mm -hmm. Я с Иркутска уехал... в Красноярск. Подожди, в каком году? В 2022. Ты что, серьезно? У вас с 2022 -го года идет мобилизация? Ничего себе. Мобилизация Началась серьезно с 2022 -го года, да, mm -hmm. у нас серьезно здесь. Это потому что война, ну, ты... наверное. Ты... Ну, война началась... С 2002 года, когда мобилизация была, вот это жестко, когда у нас mm -hmm. здесь пиздец из всей России забирали. Mm -hmm. Я с города Иркутска снимался в Красноярск. А, ну видишь, Закасился. видишь, ты схему знаешь. Ну и тебя же не нашли? Тебя это, же это, не это нашли? Меня нашли? Как это? Меня что-то забрали. Вот так, меня нашли. А ну в расскажи, а расскажи мне, как тебя нашли? Бухал, наверное. А нет, я работал, устроился там в шиномонтажку, я аргонщиком. А, а у и них вот пробили, эти... они пробили колесо и приехали к тебе, да? Не-не-не-не-не-не-не-не-не. Ну, ну, давай, взял. ладно, не буду Весь... тебя перебивать. Как они тебя нашли? Как продается в Иркутске. Где ты в Иркутске? Может быть, там, Братский, там, Ведиме, Вихревке. Ты здесь ищи пока по Иркутску. Ты такие потом слова не, не говори, я все равно не знаю их. Потом передают дальше, в Красноярск. Угу. Вот эта твоя фотография передается, и все. Приезжаем, у нас обслуживались обслушивали, э, Росгвардии. Это путинская война. Росгвардия. Ну, я не знаю, это полиция, пилиция, кто они там в Росгвардии, короче. Uh -huh. И вот приезжают там в Росгвардию перебываться. И на меня такие смотрят, их перебывают, они на меня смотрят так. Зимний, и, ну, а? обработал в no, no, no. я еще на монтажниках работал. Ну-ну-ну. Шиномонтажник на На кончик все на монтажник. И что, говорят, и о... Не, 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 это голос Они на меня так смотрят, говорят, парень, говорит, как зовут? Я такой говорю, ну, Павел, брат, что такое вот. Анастас, надо было сказать. Да, да я откуда знал, то я же. О, на ты, ну, да, ты, ты, вот, короче, реальный. Надо было сказать, что ты Анастас. Я нормально все прокатил, У вас староверов нормально. не берут же? Да. Все подряд берут. А, всех подряд, без, без, без исключения, старовер, ты не старовер, всех Никто не спрашивает, да? Никто не, вообще блин. не спрашивает. Ну хорошо, сейчас. и что говорят? Ты, ты им говоришь, а они чего? Говорят, нам не хватает, Еще, да, так, такого? Как ты? У нас деньги, это. Сейчас, говорю, что-то лицо знакомое. Угу. Я только посмотрю. Я вот здесь полный... Лицо земли знакомое? Сказать, ничего себе, ты, ты, блин, лицо знакомое? Ну, крутяк, чувак. Серьезно? Да, они так и сказали, лицо как знакомое. Блин, Я, ну реально. Не и что, и что? Они че? приходят, а вот за они... Бумага разыскной. Такой говорит, о, братан, так тебе военкомат ищет, надо да, тебе ехать. Да может, ты что? Да. А как они, ты что им документы свои давал? Нет, моя ФС, вот эта бумажка ФС. Что такое ФС? А, когда я тебя... не... Объясни, я не понимаю. Меня, что когда да? человек подъезжает. Ну, знаешь, что ты совершил какое-то убийство, да? Вот ты совершил какое-то убийство. Тебе начинают подавать в розыск, правильно? Угу. Фоторобот называется проще, Простого Вот бумажка фоторобот. Ой. И вот этот фоторобот прям я. Я приехал в Иркутск на воинскую часть, прошел комиссию. Так как у меня по ЖКХ был хорошо бронь, я говорю, у меня бронь. Они говорят, в смысле бронь? А почему ты, говорит, красноярский? Я говорю, я поехал там, вдруг день рождения был, так и застрял. Ты же задавался вопросом, может остаться, может можно просто заплатить кому-то или нет? Ты сразу на лыжах. Нет, я сразу уебал. Ага. Я сразу Денег выберу. все равно нет, да, зачем интересоваться? Ну, я же не слишком богат живу. Ну, правильно, нахрена да, да. интересоваться, сколько надо заплатить взятки, если все равно нечем платить взятку. Ну, в принципе, логика есть. А, Хорошо. А что? Слышал, я слышал, что я сварщик. Угу. По коммунальной услуге я работаю, работаешь. Угу. Коммунальные да. услуга. Вот так вот. Я там и сварщик, и сантехник. Два в одном. Ну, ты не как... знаешь? Так ты две зарплаты получаешь. Нашу тебе картошку садить? В смысле мне картошку? Зачем тебе картошку нужно будет. садить картошку, когда ты и сварщик, еще и стантехник? Ну, то есть у тебя зарплата а и 2 тогда... В смысле зачем? А зачем мне тогда дача будет нужна? Действительно, зачем тебе дача? Чтобы земля пропадала, что ли? Ну, у меня семья большая, у меня две сестры, у двух сестр, по две девчонки. Ну, как бы семья большая. Давай, давай, давай теперь про дачу, потому что, ну, я дача для чего? Для отдыха, для посадок, помидоры, огурец. Ну, для рассады. а если ты зарплату Один, получаешь x2, зачем тебе посадки, помидоры и огурцы? Свое родное зато. Ага, зачем понял. мне покупать? Хорошо, давай, э, я не знаю уже о чем с тобой еще поговорить. А, вот. Ладно, э, ладно. Как будешь петлять? Вот о чем мы с тобой говорили, и ты меня увел в сторону. <связаться> этого еще не дошло, так будет самое время, время са подожди, самое время подумать об этом. Потому что потом времени не будет. У тебя будет дано там 2-3 дня на то, чтобы ты свое собрал, э что там у тебя есть. И, и появился. Все, дальше времени нет. Твои действия. Пойдешь к адвокату, к юристу. Они 2 дня будут только собираться с мыслями, что делать. А тебе уже нужно быть. Куда побежишь? Граница государственная далеко? Так, смотря куда Китай. Ну, да бли... Бли... На... Самая ближняя государственная граница. Ты же не побежишь, например, на государственную границу там в Донецкую. Ваша... Наверное, вот шахты. Через шахты же, наверное, да там граница Ростов там. Где там? Где Какая там самая граница? ближняя граница? Вот ваша, ты побежишь к нам? Почему к вам? Ну я, я не, не знаю. побегу. Из... Я из России никуда не побегу. Так они же будут я тебя ждать в военкомате. Куда ты побежишь? Ну побегу-то я только где-то по России бегать. Да, потому что -то а, побежишь никуда. бегать по России. Россия большая, да? Ну там себе перекачуешь. Там, а как дача? А картошка? Помидоры, а подвязать? А собрать урожай? А окучить, ну, колорадского да, жука собрать. Да, Ты да, что? Сколько? Кто, да, кто да, будет да, этим да. всем заниматься? Ты чё? Сестра будут заниматься. Да они нахрен оно им надо. Они сейчас сильно занимаются этим. Да, да Ну так один вот, один вот я же тебе говорю. Помидоры сгниют, картошка сгниет, все сгниет. Но я не знаю, что делать старик здесь, я правда. Ну думай, думай своей головой, думай. Я как, Слышь, а вот эти, а вот эти 850 э, дипломатов, которые поехали в Украину, они вообще как, э, чем-то думали или им это было не свойственно? Это не свойственно было, они не думали. Просто ну. и получается. Ну не буду говорить, кто-то подписывает, он здесь сколько народу, контракты подписывают, не его, я не знаю. Не, ну ты говоришь, забирают повсеместно всех, а один ты, получается, придумал обратиться к адвокатам. А остальные что, не придумали? Не, не, не пришла им мысль такая в голову? Ну, из-за денег просто уже, правильно же? А, из-за денег? Подожди, И так еще... это же ну, нормальная тема. Можно же тогда картошку не садить, помидоры, огурцы, все. ну, вот за деньги это... людей убивать, что ли? Неправильно. Это уже в натуре криминал. Ну, блин. неправильно это. А твои вот эти соплеменники пошли, я же тебе говорю. Mm. Путька, Путька говорит, 700 тысяч их там. Сколько их? 700 тысяч. Ну, это где? принимают участие в войне в Украине. Mm. Ну, 2 миллиона армия у вас вообще-то. Тысяча... Миллион триста у вас где-то там бродило непонятно где, когда мы в Курскую область зашли. А 700 тысяч, он говорит, в Украине воюет. Ну, воевало. Не знаю, сколько их там сейчас осталось. Ну, я знаю, что у меня вот пацаны, которые мои... А да, ты знаешь, что Курская знаю, область да? частично занята вооруженными силами Украины? Или это тоже для тебя новость? Нет, вам сказали. У нас здесь по новостям говорят, все отбивается. Вот, все отбивается. А ты знаешь, когда Советский Союз вот развалился? 1900, 1000, так, да. 1000, это при Горбачеве, 1000, 1000, 1000, это при Горбачеве еще маленький был. это потому что еще Белый дом был тогда, я помню это по новостям. 1900, 1901-1992 что-то такое, да, развалился Потому что это при Горбачеве развалилось. Я это помню прекрасно. Ну, это давно, короче, было, неинтересная тема, да? Да, я маленький был, да. Ну, потому что я тебе сразу говорю, я не знаю, что буду в этот момент делать. Ну, скажет эти, а что ты здесь делаешь? Ты ничего не сделаешь. Ну, а uh -huh. что я, против всего государства, что ли? Не знаю. Я, не, я не знаю. знаю. Как Никогда у вас ничего. Как у вас там происходит? Тебе, ну, по куче маданта, да. Не пойду я и пока еще. У меня бронь пока стоит и стоит. Дай бог, Боже когда даст еще бронь продлят. Понятно. Я не хочу тебя убивать, что ты докопался. Я не буду убивать. Чего вы? Правильно, не, нельзя я не убивать. Я ж тебя не призываю убивать. Я тебя призываю, чтобы ты начал уже думать, что делать. Бо они же не будут спрашивать, хочешь, не хочешь. В бусик запхают и все. А с твоей, а с твоей головой, ну, вернешься домой, удобрять огурцы и помидоры свои. В лучшем степени. нормально. дача то слышу. хорошо же. На даче будешь хорошо. Да. Конечно, на даче будет хорошо, удобно. Ты не дал если у меня бронь кончится, что мне делать? Конечно, думай да. об этом. Думай. Вот сейчас возьми, впиши в Авито, что делать, если мобилизация, хоть то повестка придет. Сколько стоит э, закосить от армии? Это... Слышишь? Напиши. У, у тебя один телефон, да? Да. Беда. Короче, вот займись сейчас, значит, вопросом, сколько стоит откосить от армии. Потому что да времени не будет. А вдруг твой адвокат будет занят? Прикинь, все. А вдруг кто-то к нему пришел другой, кто, кто более, скажем, качественно устранил течь. И все, он скажет, нет, ты, короче, не взлетаешь. Прикинь. Да нет, меня здесь хорошо знают. Меня здесь много кто обращается. Да? Авторитетный ты, короче, слесарь-сантехник. Да. Звісно. Звісно. Давай, іщи інформацію, інформацію, як відпідляти від армії. Давай. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі всіх новинок. Напишіть в коментарях свою думку або пропозицію. Мені цікаво, що ви думаєте.